Вот и зима началась. Трава у дома, зеленая, зеленая трава. Эх ты, как интересно. Первый снег у рябины. Красиво как. Снег, снег белый, пушистый. Падай, падай, землю радуй. Наши города и села. И вот шиповник мой, какой я его весной фотографировал, в смысле не фотографировал, а снимал. Красивый был. Еще вон висят эти самые ягодки. Надо попробуем увеличить. Максимум, максимуру. Какой снег. Рябина. Вы рябина кудрявая, белые цветы. Ой, рябина, рябинушка. Что-то там. Сердцу помоги. Примерно так что-то. Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Снег все-таки тоже радует человека. Снег, снег белый и пушистый. В Белгороде снег. 29 октября. Ох, ты ж какая ж красота. Машин нашей нету в ремонте. Вот это на летней резине. Ну, шиповник. Шиповничек. Молодец. А там тоже он кустик шиповника стоит. Вот так вот. Снег тоже радует. О. Все в снегу. Снег. Шиповничек наш. Ну ладно. Будь добру. Будь добру. Рябиновый рай. Как-то ж ее готовят, тоже едят. А может, я ошибаюсь. Ну вот это красота. Красота.